Как часто менять масло в вашем моторе во время обкатки и сколько литров масла для этого понадобится? Всего нужно 3 литра масла. Первый литр мы заливаем в первый моточас, то есть сразу после покупки вашего байка. Когда стукнуло 5 моточасов, сливаем первый литр и заливаем второй. На 10 моточасах сливаем старое масло и заливаем новый литр. Все, обкатка пройдена, всего получилось 3 бутылки масла по литру каждая. Но если не хочешь покупать 3 бутылки и везде их таскать, возьми одну большую 4-литровую. Она будет удобнее и, самое главное, выгоднее.